Представляем вашему вниманию профессиональную установку для раскроя листового металла промышленного назначения «Контур 3015». Производство компании FM Group с рабочим полем 3 на 1,5 метра. Данное оборудование комплектуется источником плазменной резки марки FM Group, который позволяет производить раскрой металла толщиной 22 мм на пробой и до 35 мм от края листа. Особенность данного станка заключается в отсутствии стойки ЧПУ. Он подключается к стационарному компьютеру или ноутбуку с предварительно установленным фирменным программным обеспечением. Данный станок обладает всеми достоинствами линейки нашего оборудования, такими как цельная сварная рама, системы контроля высоты резака, защита резака от удара о заготовку и системы разворота координат, что существенно повышает качество изготовляемых деталей. Установка поставляется в сборе, что обеспечивает ускоренный ввод в эксплуатацию на территории заказчика.